Здравствуйте, меня зовут Андрей, я являюсь представителем научно-производственной фирмы Incomc. В сегодняшнем видео я хочу вам рассказать о храпе и об устройстве против храпа, которое производит компания Incomc. Давайте мы разберемся, что такое храп и почему он опасен для нашего здоровья. Итак, храп – это хроническое заболевание, особенно свойственно пожилым людям. Оно усиливает органические и возрастные нарушения сердечно-сосудистой и центральной нервной системы. Давайте наглядно продемонстрируем, что из себя представляет храп. Итак, вот вам табличка, когда дыхание человека нормальное, то есть воздух спокойно проходит по всем дыхательным путям. Затем, когда у нас при каких-то причинах, либо с возрастом, либо у нас стресс, курение, ожирение и тому подобное происходит, у нас начинает западение мягкого неба и перекрытие дыхательных путей. Соответственно, раздается неприятный звук, который мы называем храпом. Затем это может все еще больше усилиться, и у вас полностью происходит перекрытие дыхательных путей. Это называется апноэ. То есть, когда вы во время сна перестаете полностью дышать и просыпаетесь. У некоторых людей просыпание во время обычного ночного сна достигают сотни раз. И даже может все закончиться летальным исходом. Так что храп – это очень опасно для нашего организма. Устройство Extralor было создано для того, чтобы помочь людям для борьбы с храпом. Extralor – это простое устройство и эффективное, которое подверглось многим исследованиям и экспертизам. Итак, наглядно продемонстрирую, как это все выглядит в вашей ротовой полости. Я думаю, понятно, что устройство состоит из нескольких деталей. Вы его устанавливаете внутрь, у вас происходит упирание языка в ложечку, напряжение мышц и, соответственно, дыхательные пути не перекрываются. То есть происходит борьба с неосложненными формами храпа, с остановками дыхания во сне, скрежетом зубов, бурксизм это еще называется. У вас налаживается дыхание, сердечно-сосудистая и нервная система. Вы не испытываете недосыпания и нормально живете обычной жизнью. А если вы храпите, у вас проблемы и стрессы. Я думаю, данное видео было вам полезно. До новых встреч, всего доброго.